встретит не только на концертной площадке, но и на театральных подмостках. Выпускница Ленинградской театральной академии, актриса, режиссер, мим, играла в театре «Эксперимент», была создателем и режиссером Красного театра Кати Ши, мастером курса актеров классического театра, сотрудничала со Светланой Султановой, Еленой Ивановной, Вячеславом Полуниным, а 5 лет назад стала писать свои песни, которые исполняет в авторском проекте «Подъем» с группой музыкантов. Отпишивает голос. Обалдеть, вас так много вообще, классно. Валерий Тхай, Катя Шумилёва и мои песни. И вы. Гуляй! Все сказано, сделано, выпей поспето. Внутри у тебя ничего не задето. Не факт, что сие обязательно плохо, но мне не хватило глубокого вдоха. Моя хорошая, по имени Россия. И знай, что ты не брошена, я без тебя бессильна. Война по твоим улицам, все катится и катится. Сменила на штанишки я цветное свое полотенце. Но не закрыты офисы, и ходят в школу дети. Вот я теперь на твой концерт куплю себе билетик. Гуляй, моя хорошая, имени Россия. И знай, что ты не брошена, я перед тобой бессильна. Тебя отремонтировать помог нам дядя Жека. И нам теперь не нужно ждать из Жека. И стала ты красивая, а мы-то дождями. И на скамейку босиком присела рядом с нами. Россия.
что ты не брошена. Я без тебя бессильна. Гуляй, моя хорошая. Песня деревца. О, пустота. Мне кажется, эта планета не та. Но за паутинку стану держаться и верить, что ты не галлюцинация. А в сердце упорно выращу деревце, на каждой на ветке любовь там поселится. На каждой на ветке. Сыграю с листом. За каждую лодку буду держаться и верить, что ты не галлюцинация. А в сердце упорно выращу деревце, на каждой на ветке любовь там поселится. Нужно на ужин.
шутом твоим быть вечно. Вертеться годами у трона. Хочешь, я стану беспечной. Дам тебе мастер-класс у Белона. У меня есть простая концепция. Не нужна нам, друзья, контрацепция. Зато каждому нужно на ужин 10 капель всех наших суженных. А делать бабки скоро выйдет без моды. И что-то гора, а я втрескалась в 7-м десятке. А захочу, так будет позже. Сплетен не стала слушать гадки. Распорядилась даром Божьим, и все. Сократиться чуть-чуть. Странновато. Меня просто попросили, я честно вам скажу, спеть эту песню. А я сама не видела года 4. Сейчас. Ну, вы вообще публика, которая прощает все, я знаю. Спасибо вам большое. С вами клево. Да. Выполняю просьбу, как сумею. Спасибо. Не думай, ни о чем не думай. Подпрыгай и за горизонт. Не называй меня безумной. Дождь падает, а не тёмт. И ты не думай, ни о чём не думай. Побудь со мною визави. Потом уйдёшь совсем бесшумно. Как будто не было любви. Не вздумай, ни о чем не думай, а просто ляг в горизонталь. Тебе сыграю я на тубе, как спал внутри тебя рояль. Не думай, ни о чем не думай, соло у тебя. Ни о чем не думай. Подпрыгай.
за горизонт. Спасибо. Только не слышно? Я буду копать. Ты будешь добрый, когда наступишь, на меня воскликнешь. Ой, какой ты добрый, я стану коброй, чтоб ты за мною, как за каменной стеной. Спасибо! Валерий Кай! Так, Шумилёва, иди! И подарочек от нас!